Наступает время, пришло время, Господь, чтобы опять заявить о Твоей воле. Ты здесь, чтобы подтвердить это слово. Пускай оно вышло мощно, пускай оно вышло силой, которая опустошает твердыни ада. Пускай это слово вышло с благодатью, которая перенаполняет сердца. Пускай это слово вышло и стать решением на тот вопрос, который мы задавали себе до сих пор. Что нам делать? Дай нам услышать, как голос неба. Дай нам разуметь, как Бог, говорящий в наших сердцах. Господь, мы отдаем себя в свои руки. И все, что мы будем делать в это последнее собрание, пускай это будет по Твоему руководству. Мы открыты, Господь, чтобы слышать. Наши сердца открыты, чтобы принимать. И Ты это сделаешь. Во славу Твое имя. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. Аминь. Я проповедую сегодня на теме «Царь грядет». Когда я говорю об этой теме «Царь грядет», вы знаете, мы, конечно, знаем, что Царь – это Иисус Христос, правильно? И когда мы говорим, что Царь грядет, я хочу, чтобы вы знали, что я не имею в виду, что Царь Иисус грядет во второе пришествие. Я не об этом говорю. Когда мы говорим о том, что Царь грядет, я не имел в виду о том, что Иисус придет, чтобы собирать церковь в восхищение. Не об этом говорю. Есть о другом приходе царя, о котором Библия нам говорит. Царь грядет как посещение. Бог хочет посетить нашу страну. Бог хочет посетить Украину. Он не приходит, чтобы приложить конец света, как некоторые думают, что в 2000 году, что будет конец света, не будет конца света в 2000 года. Я вам гарантирую. Мы будем живы и здоровы. Но к этому времени, почему-то мы чувствуем, что это будет время благоприятное для нашей страны, для Украины, для всего мира. Это будет потрясающее время для Киева и для нашей церкви в частности. Мы верим, что наступают дни и уже наступили, когда Бог на небе принял решение посетить именно нашу часть мира. Но в каждом народе, в разных временах, было времена, когда Бог посещал определенные народы. Но первое место, куда Иисус пришел, это Он пришел к иудеям, Он пришел к Израилю, Он посетил Иерусалим. Это было Его первое посещение. Но после того, как Он посетил Израиль, Он начал посещать, Он посетил затем Палестину. Это Иудею, это Самария. Он посетил Палестину. И после этого Бог пошел дальше. И Он пришел и посетил Азию, всю Азию. После этого наступило Божье посещение не только на Азию, на Европу, Македонию и так далее, и Римскую империю. Это есть разные времена, разные периоды, когда пробуждение бывает и посещает определенный народ. И в 70-е, 80-е годы до сих пор мы видели, что это было Божье посещение для Африки, Южной Кореи, Аргентину. Но до того мы видели, что Божье посещение было на Великобритании, и в Великобритании было огромное пробуждение, они несли Евангелие по всему миру. До последнего времени Божье посещение в 40-х годах, 50-х, 60-х было именно в Америке. Поэтому именно с Америки Евангелие шло по всему миру. Но в настоящее время, в это время и в этот час, мы чувствуем сильно, что пришло наше время. Пришло наше время. Пришло наше время. Пришло наше время. То есть Бог нелицеприятен. Написано в Деянии апостолов 17, что Он положил людей по территории их обетования, чтобы они могли
служить Господу. Это воля Божья, чтобы мы служили Господу. И поэтому Он уже посетит нас. Давайте посмотрим, как Он это сделал в Евангелии от Матфея, 25 глава. Евангелие от Матфея, 25 глава. Посмотрим, как Иисус вошел до того, давайте откроем Исаия. Это будет базовое место, откуда мы будем проповедовать. Исаия 32 глава. Исаия 32. Это основное место, откуда мы проповедуем. Исаия 32. С 1 по 8 стихи. Исаия 32. С 1 по 8 стихи. Вот царь будет царствовать по правде, и князья будут править по закону, и каждый из них будет как защита от ветра, и покров от непогоды, как источники вод в степи, как тень от высокой скалы в земле жаждущей. И очи видящие не будут закрываемы, и уши слышащие будут внимать, и сердце легкомысленных будет уметь рассуждать, и казноязычные будут говорить ясно. Невежду уже не будут называть почтенными, и о коварном не скажут, что он честный, ибо невежда говорит глупое, и сердце его помышляет о беззаконном, чтобы действовать лицемерно и произносить хулу на Господа, душу голодного лишит хлеба и отнимать питье у жаждущего. У коварного и действование гибельные. Он замышляет ковы, чтобы погубить бедного словами лжи, хотя бы бедные были прав. А честный и мыслит о честном, и твердо стоит во всем, что честно. Здесь это место писания пробуждения. Я верю, что здесь речь идет о пробуждении. Написано, вот, и это пророчество. И я стою, чтобы провозглашать это пророчество, как воля Божья над нашей страной. Что придет время, и вот-вот оно уже приходит. Мы стоим на грани этого времени. Вот царь будет царствовать по правде. Что это значит? Что царь грядет и царствует. Если Иисус приходит, чтобы царствовать на Украине, если Иисус придет, поменяйте мой микрофон, да, что-то у вас тут. Если Иисус придет, чтобы царствовать в Киеве, а вы знаете, это сейчас дьявол царит. Поэтому инфляция, поэтому не получается с экономикой, поэтому все валится, все рушится, поэтому убийства, поэтому аборты, поэтому всякие неприятные вещи. Но когда Иисус царит, это совсем другое царствование. То есть вы знаете, что Иисус отличается от дьявола. Он отличается во многом. Он очень отличается. И вы знаете, Иисус добрый Бог. Иисус милосердный Бог. Иисус есть любовь. Иисус есть спасение. Иисус есть избавление. И о чем говорится? Говорят, царь будет царствовать по правде. О чем это говорит нам? Во время прихода царя, правда, это значит праведность, будет ходить и будет царить. На сегодняшний день в нашей стране это стыдно быть праведником. Это непопулярно жить по правде. Но когда царь царит, когда пробуждение приходит, когда Божье присутствие наступает, это будет просто жить нечестно, жить по неправде будет пренебрегаемый. Это будет просто непочетно в это время, потому что царь приходит, чтобы царить в правде. Мы не увидим Иисуса физического, но праведность его будет очевидна. Праведность его будет подчеркнута в это время. Время пробуждения – это время шествия праведности Божьей. Время пробуждения – это когда праведность Божья наступает на зло общества. Это есть время, которое мы ожидаем. Время, когда неудобно человеку лгать. Время, когда неудобно человеку грешить. Время, когда человеку стыдно, что он не ходит в церковь, что он не служит Богу. Пробуждение – это то, что мы ждем на Украине.
Царь грядет. Царь грядет над Украиной. Царь грядет, я говорю. Царь грядет над нашей страной. Царь грядет. Царь грядет. И он грядет, чтобы прежде всего царствовать по правде. Но есть правда, когда на сегодняшний день, конечно, оно есть. Мы с вами живем по правде. Но для многих людей это как, как борьба, Жить праведную жизнь, жить чистую жизнь для христиан это тяжело так, с трудом. Но когда царь приходит в пробуждение, становится легко жить правильно. Становится особая благодать приходит, который дает тебе просто аура такую атмосферу, такое наполнение, что ты хочешь жить по правде. Но если сегодня мы живем по правде, и ты не поймешь, где христианин, ты не поймешь, где христианин, где неверующий. Христианины, которые ходят по дискотекам и по субботам напролет, а потом в воскресенье в церковь. Но когда пробуждение приходит, Божья праведность, ты даже не обращаешь внимания, ты не хочешь обращать внимание, Божья праведность царит в обществе. И понимаете меня? Он говорит, что царь придет и будет царствовать по правде. И почему я говорю то, что я говорю? Потому что в следующей фразе говорит, и князья будут править по закону. Что это значит? Царь – это Иисус. Князья его – это мы с вами. Мы будем править по закону. Царь придет на нашу страну. Мы ожидаем его в любое время. Но он не придет, как он вошел в Иерусалим. Второй стих. Что происходит во время пробуждения? Что ожидать во время пробуждения? Мы должны ожидать защиту и обновление. Потому что второй стих говорит, и каждый из нас будет как защита от ветра. Каждый из нас будет как защита от ветра. Представляете? И каждый из них будет как защита от ветра и покров от непогоды. Сверхъестественное Божье присутствие приходит во время пробуждения. Сверхъестественное Божье присутствие. Сверхъестественное Божье присутствие. Сверхъестественное Божье присутствие. Это как стена. Как стена, которая защищает тебя от тени, как стены, которые защищают тебя от солнца и от непогоды. Просто сверхъестественная аура Божья приходит, помазание Божье, что ты просто чувствуешь, что с тобой хорошо. Легко жить по вере в это время. Это то, что мы ждем, чтобы Бог пришел и царил на наших улицах. Чтобы Бог пришел и царил в наших семьях. Чтобы Бог пришел и принес свою защиту, чувство защиты. Но слишком много людей ищут пока что защиту у людей. Кто-то ищет защиты у мужчин. Есть это слово знали. Есть женщины, которые сидят в зале, они думают, что их защита придет от мужчины, какой-то мужчина, мужа или... Но. Когда Божье присутствие, насколько ощутимо, ты знаешь, что твоя защита есть Бог. И ты чувствуешь это присутствие, когда пробуждение. И это как покров приходит. И просто как защита, помазание приходит, как покров и как защита. Это пробуждение. Пробуждение синема. Пробуждение это присутствие Божье, которое становится реальным. Представляешь, что ты чувствуешь Божье присутствие больше, чем когда-нибудь рядом с тобой. Я слышал о пробуждении в Пенсиколе, Брансуэлл, в Флориде. Сейчас идет пробуждение там. Грешники, представляете себе, грешники приезжают во Флориду, чтобы грешать и лечь на пляж и так далее. Они попадают на пробуждение, в церковь, и стоят на очереди по 3, по 5, по 6, по 8 часов, чтобы попасть только в церковь. И потом каяться. Только чтобы попасть покаяться. 6 часов стоят на улице. Это невероятно. Это невероятно. Это то, что Бог делает.
Now, это то, что вы должны знать о пробуждении. На пробуждение не есть работа рук человеческих. Мы не можем производить пробуждение сами, своей силой. Бог должен прийти, Царь должен пришел. Когда Бог приходит, человеческие усилия не так важны. Вот, и когда Он приходит, праведность просто тянет тебя. А верующие в Америке раньше собраться в церкви 3 часа, они не могут выдержать. 3 часа тяжело. Но есть церкви. Но 5 часов вообще они бы стали ушли. Теперь в этом пробуждении защита и покров, когда Царь приходит. Они сидят в собрании по 6 часов, по 5 часов, еще очередь ждет на улице. Бизнес стоят, пускай стоит. Это то, что нам нужно на Украине. Когда ты хочешь больше присутствия Бога, чем что угодно. Ты не хочешь ничего, просто хочешь пережить Бога. Ты не хочешь ничего больше, просто чтобы Бог прикоснулся к тебе. Братья, по-моему, мы продаем эти кассеты пробуждения, продается здесь. В Пенсикола. Если вы хотите просто сказать, кассеты Пенсикола, есть видеокассеты, можно посмотреть. Потрясающее собрание, похоже на наши здесь, но, я смотрел, мне подарили некоторые, я смотрю их сейчас, просто потрясающие вещи Бог делает. И написано, что и каждый из них будет как защита от ветра, и покров от непогоды, как источники вод в степи, как тень от высокой скалы, земли жаждущие. Вот что делает пробуждение. Пробуждение – это стена от высокой скалы в защите, как тень. Это то, что делает пробуждение. Она приносит тень. Зачем нам надо тень? Защита тени, потому что солнце бьет по голове. У тебя бывают головные боли от этого, у тебя бывает температура от этого, у тебя бывает всякие грязь. Это, духовные вещи, вы знаете. Это метафора. Это стилистика, так говорит. Это метафора, да? Сравнение слов. То есть, это метафора здесь. Но это духовно, параллель такой мы можем найти. Что, когда мы живем нормальную жизнь, всякие обстоятельства давят на нас, как солнце, головные боли, температуры и так далее. Но когда пробуждение приходит, это как защита стены. Пробуждение просто приходит как защита. И ты под этой темой. Поэтому легко жить. Поэтому мы сделаем все, чтобы пробуждение пришло в нашу страну. Сделаем все. Заплатим любую цену. Сделаем все. Пробуждение придет в нашу страну. Пробуждение придет. Но я говорю, пробуждение придет. Да, и написано 3 стих. И уши видящих не будут закрываемы. И уши прошу прощения. И уши слышащие будут внимать. Да, о чем это говорит? Нужно это объяснить вам. Видящие, это люди верующие. Мы уже видим в духовном мире. Мы уже понимаем что-то. Но когда, вы знаете, сейчас во время нормальное, есть некоторые верующие, они вроде бы видят, но у них порой бывают закрываемые глаза. Они делают такие вещи, как будто вообще ничего не видят иногда. Поэтому это то, что мы говорим, что верующие отступают от Бога, отступники и так далее, и так далее. Но когда время пробуждения приходит, отступников становится мало. Наоборот, отступники прибегают обратно в церковь. В любом пробуждении отступники бегут в церковь. Это то, что написано. Потому что уши их не будут больше закрываемы. Но мы с вами уши видящие не будут закрываемы. О чем это говорится? Мы видящие. Мы понимаем, что духовные вещи более ценные, чем материальные. Но иногда вещи приходят, которые закрывают наши уши. Допустим, проблема. И потом суета. Вроде бы ты понимаешь все прекрасно. Но эта суета приходит и закрывает твое лицо.
Но во время пробуждения ты просто знаешь, что ты знаешь, что тебе нужен Бог больше всего. Царь грядет над Украиной, и он придет. Царь грядет, и придет он. Царь грядет. Мы должны его иметь. Мы должны его иметь. Мы должны его иметь. Пробуждение должно прийти к нам. Уши видимые уже не будут закрываемы. И даже не просто уши видимые не будут закрываемы. Иногда удивительно те вещи, которые закрывают уши видящих. Смешные вещи. Но избивают нас много. Но пробуждение нужно нам, чтобы получить вот это Божье присутствие, которое превосходит намного всякие посторонние вещи, которые хотят нас в сторону. И уши слышащие будут внимать. И уши слышащие будут внимать. Знаете, что многие верующие, мы слышим, но мы не внимаем. Допустим, сколько из нас знаем, что нужно давать десятину? Я слышу, я понимаю, но не могу, не выходит. Поэтому нужно пробуждение, братья. Уши слышат, но не внимают. Потому что человек просто... Присутствие будет для него нереально, не важное, не самое главное. Но когда пробуждение приходит, Боже мой, тебе хочется радостно слушаться Богу. Радостно делать то, что Он говорит. Даже лишние вещи делать порой. Теперь, если я бы сказал, кто из вас хочет поехать в Китай и проповедовать завтра? Моя семья, у меня дети, у меня то, у меня... А когда пробуждение приходит, ты сам предлагаешь пастору, куда ехать, чтобы проповедовать. Какое село, какой город, какой деревня. Ты сам ищешь, куда идти, чтобы делать волю Божию. Потому что уши слышащие уже в это время будут внимать. Царь грядет. И этот царь Иисус должен прийти на нашу страну. Иисус должен прийти и царствовать правдой. И тогда не будет стыдно тебе. Вы знаете, есть некоторые верующие, которым стыдно говорить, что они верующие. В компании какие-то, они стесняются. Но. Это потому, что они не ценят Бога. Это потому, что они еще не понимают, что они имеют. Но во время пробуждения ты начинаешь это так ценить, что тебе гордо хочется кричать на улице, что на вам, и вы идете в ад, если вы не придете к Иисусу. Но я почувствовал это чуть-чуть вчера вечером. Кто был здесь вчера вечером? Но я думал, что Бог дал нам маленький привкус этого вчера вечером. Если бы кто-то спросил тебя вчера вечером, ты верующий? Ты бы гордо сказал, да, я член церкви слова веры. А во время пробуждения тебе хочется все это говорить. Потому что Бог становится реальной твоей жизни. Давайте посмотрим быстренько. Я не могу продолжать, но давайте посмотрим, что произошло еще, когда Иисус, потому что мы еще будем молиться, чтобы мы помолились за людей. Давайте, как Иисус вошел, посетил Иерусалим. Но я говорю, что царь грядет, и это посещение Иисуса, город, народ или страну. Откройте, пожалуйста, Матфея, 21 глава. 21 глава. Матфея, с 5 по 11 стихи. 21 глава Матфея, с 5 по 11 стихи. Если мы нашли, я начну читать. Написано здесь пророчество, 5 стиха. Скажите дочери Сионовой, вот царь твой грядет к тебе. Иисус грядет. Это о чем мы проповедуем. Вот царь твой грядет. Украина, вот царь твой грядет, чтобы царствовать по правде. Вот царь грядет над Киевом, чтобы царствовать по правде. Говорит, скажите, дети Сионовые, слушайте, не бывает случайное пробуждение. Бог всегда имеет свои предшественников пробуждения.
предшественники, которые говорят, которые заявляют, которые говорят, вот написано, скажите Сиону, которые заявляют Сиону, царь твой грядет. Вот то, что мы делаем пока. Мы заявляем Сиону. Бог всегда имеет своих посланников. Но если вы прочитаете чуть-чуть выше, вы увидите, что у кого, если у вас как женщина предстоит операция по матке или эмбрион по-женски, я молюсь за вас именем Иисуса и постановляю вам исцеление и здоровье. Будьте исцелены и здоровы. Бог исцеляет вас прямо сейчас. Аллилуйя. До того Иисус обратился к ученикам и говорит, что идите, развяжите этого осла и приведите ко мне. Идите в город, скажите, что я иду, я иду. Он говорит, что и скажите Сиону, он говорит, пророчество говорит, скажите через Сиона, царь твой грядет. Вот то, что мы делаем сейчас. Это мы сейчас верующие, мы есть Божьи посланники. Мы должны быть те, которые провозглашают то, что Бог собирается делать. Мы провозглашаем Божья воля, что будет. Потому что неверующие это не знают. Только мы можем это знать. И 5 стих так и говорит, скажите дочери Сионовой, вот царь твой грядет к тебе. Царь твой грядет. Это то, что мы говорим здесь. Концерт вчера, это было заявление Украины. Иисус придет, чтобы царствовать по правде. Это было заявление дьяволу, поднебесным князам, что Иисус придет, чтобы царствовать на нашей земле. Мы это знаем. Это наша обязанность. И говорит дальше, кроткий, он кроткий. Сидя на ослице, молодом осле, сине под яремной. Ученики пошли и поступили так, как повелели им Иисус. Повели ослицу и молодого осла и положили на них одежды свои и сел поверх их. Множество же народа поступали постелили свои одежды по дороге, а другие резали ветви с деревьев и постилали по дороге. Народ же, предшествовавший и сопровождающий, восклицал: Осанна, сыну Давидову, благословен грядущий во имя Господне, Осанна вечный. И когда вошел в Иерусалим, весь город пришел в движение и говорил: кто это? Народ же говорил: это Иисус, пророк из Назарета Галилейского. Как мне нравится читать Библию. Как мне нравится читать Библию. Боже мой. Я вам расскажу то, что я тут вижу. Что происходит каждый раз, когда Иисус, царь, посещает любой город или любую страну? Во-первых, напишите себе, об этом посещении должно быть провозглашение. Кто-то ученики должны провозглашать о том, что царь грядет. Он послал своих учеников прежде, чтобы они провозгласили. Ученики должны быть провозглашены прежде. Слушайте, братья и сестры, будьте любезны. У Иисуса нет никого больше, кроме нас, послать, чтобы декларировать и чтобы заявлять миру, что он грядет, чтобы царствовать над Украиной. У него нет другого человека, кроме тебя, дорогой. У него нет другого, кроме себя, кроме меня. Друзья, Бог избрал нас. Мы имеем такую привилегию, уму непостижимую, чтобы уже быть верующими сейчас. Идти во имя Господне, сказать: царь грядет. Поэтому мы делаем эту газету. Где у меня нет, да? Вам раздали еще, нет? Поэтому мы печатаем эти газеты. Это наши способы. Это не будет единственный способ. Будут разные другие способы, которые мы скажем миру
Украины, Киеву, что Иисус грядет, готовьтесь. Идите навстречу Ему, Царь грядет, чтобы царствовать по правде. Так что я обращаюсь к вам, если у вас есть свидетельство, подходите к сестре Любе, вот она журналистка, станьте, пожалуйста. Она будет собирать свидетельства у людей, интересные, сильные свидетельства, подходите к ней или к телевизионному служению, они будут принимать, и мы будем печатать каждый месяц 250 тысяч газет, будем говорить всему миру, всему городу, что готовьтесь, Иисус грядет, встречайте Его. Аминь. И это не будет единственный способ. То есть, христиане должны принимать участие в этом. Божий народ, Божьи ученики, мы должны что-то делать, чтобы заявить миру, что Царь грядет. Есть разные способы, как мы можем это делать. Мы можем заявить миру, подготовить его путь, что Царь грядет. Если мы просто проповедуем, это один способ. Мы можем это делать разными способами. Мы можем это делать через добрые дела, которые мы делаем. Слава Богу, мы сейчас кормим 500 человек каждый день бесплатно. На это только $11 тысяч. $11 тысяч уходит каждый месяц. И это благодаря бизнесменам, которые ходят в церковь, слава Богу, они помогают в этом деле. Но это есть один способ. Мы покажем это по телевизору. Посмотрите, Иисус учит нас делать добро. И мы есть представители Иисуса. Люди беспомощные, они нуждаются, нужно помогать им. Аминь. И люди видят, что да, мы настоящие христиане. Это есть другой способ. Через наши добрые дела. Может быть, ты не можешь никого кормить, но ты можешь говорить хорошее слово кому-то. Может быть, ты не можешь проповедовать, но ты можешь сказать, где адрес церкви. Может быть, ты не можешь исцелять больных, но ты можешь исцелять больных, но ты можешь помолиться. Потом Бог это сделает, исцелит больного. Ты просто помолись, Бог уже исцелит. Может быть, ты не можешь пророчествовать, но ты можешь сказать, Царь грядет. Это тоже будет пророчество. Так что мы сможем что-то делать. Бог ожидает, чтобы все верующие играли какую-то роль. Он послал своих учеников прежде себе. И написано, как написано в пророка Исаия, скажите чере Сионовой, Царь твой грядет. Это наша роль. Кто готов принимать участие в том, чтобы декларировать нашей стране, что Иисус грядет? Мы будем готовы. Другой способ, как это делать, это финансовое, через наше финансовое служение. Слава Богу за наши звезды, которые выступали вчера. Если бы это было в миру, они бы взяли гонорары, они бы взяли деньги за это. Но потому что они верующие, они использовали свой талант, свой голос, чтобы провозгласить и прославлять Иисуса. Это тоже есть способ, чтобы заявить миру, что Царь грядет. Журналисты пришли ко мне и говорят, почему в эту церковь ходят столько звезд? Почему? Объясните нам. Мы объяснили им, что потом мы сказали им почему. Слава Господу. То есть у каждого из нас способ, чтобы быть ученик Иисусом, послушным учеником Иисуса. Потому что мы идем, чтобы заявить прежде, что Царь грядет. Я говорю в четверг, что Бог не дает поручения некоторые вещи делать, чтобы закинуть сеть, и для этого нужны финансы. Послушайте меня внимательно. И утром наша сестра Кэтлин, она дала нам, она говорит, что она верит в наше служение. Она верит в том, что Бог действительно будет делать пробуждение в этой церкви. И она посеяла свою лепту туда. Она дала нам $7 тысяч. Я это не говорю, чтобы хвастить или что-то. Но просто потому что, представляете, если уже иностранцы приходят и видят, что здесь Бог действует, то мы, которые здесь, тем более. Я хочу обратиться к вам как пастор. Я нуждаюсь в помощи.
Бог знает то, что я говорю, это правда. И бухгалтерия церковь знает. Мы тратим 30 или 35 тысяч минимум наша церковь долларов. 35 тысяч долларов каждый месяц на какие-то разные, на содержание просто церковь. Вы не поверите? Но чтобы продвинуть пробуждение, вот, допустим, это 106 тысяч долларов. Не гривны, а долларов. Только чтобы печатать. Ага. А в программе, идеи, которые Бог мне дал, чтобы спасать людей, мне нужно минимум каждый месяц, кроме этого, еще нужно 20 тысяч долларов каждый месяц, чтобы делать некоторые вещи, которые нужно делать. И я молюсь об этом. И Бог говорит, у тебя больше не будет проблема с деньгами. Да? Да. И у нас никогда не было проблемы. Люди всегда жертвуют. Но Бог мне сказал, ты просто позови людей, которые хотят быть с тобой. Я ищу людей, кому мне доверять деньги. Кому мне доверять. Если они будут поступать с этими деньгами, так как я им повелю, чтобы поддерживать церковь и Божью программу, я сам буду. Просто нужны люди, которые уже готовы. Не то, что я хочу сначала Господь дай мне, а потом я буду верный. Не. Люди, которые уже теперь готовы, через маленькое, что у них есть, жертвовать и финансировать дела Божьи. Те, которые уже хотят это делать, молись за них и посмотри, что будет. Молись за них и посмотри, что будет. Поэтому я говорю это, чтобы все, кто мог подключаться и иметь привилегию, получить благословение, которое будет. Поэтому я утром и в прошлой неделе мы записывали именно тех людей, которые хотели. Сегодня утром пастор Кэтлин молилась за людей, которые хотят и участвовать в этом деле, именно финансово поддержать церковь. Я молюсь с Богом, но я не работаю. Но все мы не будем финансово поддерживать церковь. Кто-то должен петь, кто-то должен играть, кто-то должен молиться, кто-то должен... У каждого есть свой счастье. Вы понимаете меня? Так что не чувствуй, что у меня нет денег, что мне теперь делать. Не. Может быть, это не твое счастье. Те, которые должны иметь поддерживать финансы, они знают себя. Бог скажет им. Вы понимаете меня? Вот я хочу просто их собрать потом и рассказать им все эти вещи, которые Бог мне сказал. Что нужно делать, и чтобы, эту сеть забросить. Так что это есть один из способов, как мы можем готовиться к приходу царя. Что царь грядет, но ученики должны идти сначала, прежде, провозглашая это. Каким образом мы это можем делать? Вот способы, которые я уже сказал. Или другие еще способы. Мы должны что-то делать. Но это не самое интересное. Самое интересное, посмотрите дальше. Во-вторых, когда они уже пошли туда, мы видели, что люди, так, 6 стих, ученики пошли, поступили так, привезли. И 8 стих. Множество же народа постелили свои одежды по дороге, а другие резали ветви с деревьев и постеляли по дороге. Что это такое? Когда Иисус приходит в город, люди радостно встречают его. Вы помните Деяния апостолов, 8 глава? Написано, что когда Филипп проповедовал, Бог делал чудеса, и была великая радость в этом городе. Это значит, Иисус посетил этот город. Когда Иисус посещает любое место, и когда Иисус посетит нашу страну, Киев, будет радость на наших улицах, будет радость в наших домах, будет радость в наших работах, будет такая радость, что даже неверующие придут к вам и скажут: а вы почему вы такие радостные, такие никакие, не обремененными проблемами, вы
Почему у вас такая радость? Поведите нам, куда вы ходите? Люди скажут, где ваш Бог? Покажите нам вашего Бога. Потому что будет радость в городе, когда Иисус посетит город. Вы здесь? Радость приходит. Они радостно встречались. Третье, что они еще делали, они радостно отдавали свои вещи. Они радостно постелили свои одежды. Представляете? Нормальные люди в своем уме не с ума сошли. Нормальные сняли свой костюм и постеляли на дорогу. Иисус же не ходил пешком. Иисус ходил на осле. На ослице. Пускай осла даже топтается над одеждой, им все равно. Когда ты по-настоящему встречаешься с Иисусом, тебе ему жертвовать ничего не жалко. Даже люди, у кого не было одежды лишней. Вы знаете, что они сделали? Они говорят, хорошо, у меня нет одежды, у меня нет верхней, нет нижней одежды. Ничего, я найду выход. Вы знаете, что они сделали? Они пошли к деревьям и рубили эти ветви деревья и постелили эти ветви. Когда царь грядет, люди дают доброохотно друг другу и Иисусу. Хочется делать добро кому-то. Хочется давать Богу. Хочется давать людям. Хочется даже осле что-нибудь дать. Царь приходит, царь грядет. Это есть время, когда мы жертвуем себя. Даже люди из мира будут жертвовать доброохотно. Дальше, что мы видим? 9 стих. Народ же, это уже неверующий, народ же, действительно вышли на улице, предшествовавший и сопровождавший, восклицали: Осанна, сыну Давидову, благословен грядущий во имя Господне, Осанна вещь. Когда царь приходит, когда пробуждение приходит, хвала Богу, и прославление Богу, и восклицание, поклонение Господу становится обычным делом повсюду. Это становится не то, что происходит только в церкви или в каком-то помещении. Это становится везде. Ты едешь в аэропорт, ты найдешь люди там, которые хотят перед самолетом молятся. Ты хочешь ехать в спортивный зал, ты найдешь там людей, которые молятся за покаяние кого-нибудь. Ты едешь в автобусе, ты увидишь, как прославление там будет идти. Ты идешь в туалет, и там люди будут каяться и это самое. И исцеляться. Это пробуждение. Серьезно. Когда Иисус входит, люди выходят на улице. Говорит, что все выходили и говорили: Осанна. Никто уже не замечает, какую прическу у кого-то, или какую одежду, или какой костюм, или какой галстук у того и другого. Они все замечали только Иисус. Только Иисус. Вот Иисус пришел. Вот Иисус пришел. Осанна Всевышним. Осанна. Вы хотите, чтобы такое время пришло на Украину? Вот почему нам надо делать все, чтобы видеть настоящее пробуждение. Не просто обновление. Допустим, я поехал к себе домой недавно, когда я уже был в Советском Союзе. Пробуждение там есть. Какой бы автобус ты ни сидел, я вошел в автобус, и человек 5, они хотят переспорить друг другу, кто быстрее. 5 человек, чтобы проповедовать. Это мирской автобус, просто обыкновенный. На остановке, пока ты ждешь автобус, люди каются, стоят на колени, принимают Иисуса. Допустим, ты сел в автобусе, и люди проповедуют, а потом говорят: давайте будем прославлять Господа, будем изгонять бесов, будем молиться за исцеление и так далее. Серьезно, любой автобус, там мусульмане, неверующие и так далее, они все. Тебе становится во время пробуждения
неудобно становится быть неверующим. Это гордость. Выходить и следовать за Христом во время пробуждения. Они вышли на улице, Осанна Всевышний. То есть народ. Посмотрите, 9 стих, это народ, неверующий. Народ, не просто христиане, народ. Много людей. Время пробуждения – это время, когда множество народа преследует за Богом, за Богом. Это время, когда мы начинаем использовать не просто 5000 на церкви, а время, когда мы начинаем использовать слово народ, народ. Ты будешь принимать в этом участие или нет? Мы должны делать свою часть. Мы должны пройти прежде. Прежде чем он войдет в город, мы должны пройти прежде. Ему нужно, вы знаете, что Иисус не придет в Киев, вот, на ослице теперь, вот осла, Иисус пришел, аплодируем ему. Нет. Его нету физически, нету уже Иисуса. Он придет только на ослице, но не во физически маленькой ослице Божьей. Иисус уже не живет в плоти физически, никто его не увидит физически. Как люди увидят, что они выйдут на улицу? Как люди, что они увидят, чтобы знать, что вот Иисус уже пришел? Мы его не увидим физически. Как там мы его увидим-то? Я вам скажу. Они увидят его в тебе. Ты есть теле, в котором Иисус хочет быть виден. Ты есть глаза, чьими Иисус хочет смотреть. Ты есть руки, через которые Иисус хочет прикоснуться к кому-то. Твои ногами Иисус хочет ходить, евангелизировать, проповедовать. То есть они увидят тебя и увидят Иисуса. Через твои поступки, через твои действия, через твои слова. Потому мы теперь есть эта ослица. На нас он въедет в Иерусалим. На нас он въездит в Киев. На нас он въедет в Украину. На нас. Они его не увидят, но они меня увидят. И когда они меня увидят, они поймут, что да, Иисус пришел. Разве это не потрясающе? Что еще? Быстренько закончим. 10 стих. Что еще мы видели, заметили? Написано, и когда вошел он в Иерусалим, весь город. Может быть, весь до одного человека, но значит много людей. Значит много, почти большинство. Весь город пришел в движение и говорил то это. Братья и сестры, время пробуждения – это время движения. Когда Иисус войдет в Киев, когда Он войдет в Украину, когда Он войдет сюда, в Киев, весь город начнет гудеть. Вот сейчас люди пишут по газете и так далее. Sunday, что нам делать Sunday, что нам делать Sunday, что нам делать Sunday. Когда пробуждение по-настоящему начнется, они не успеют сказать, что нам делать Sunday, они сами уже туда попали. Когда движение, когда написано весь город движение. Все двигаются. Вы ходили на улицу, когда люди ехали сюда. Все автобусы, 80%, куда вы едете в церковь? Куда вы едете в церковь? И вы в церковь. Вы хотите, чтобы этот город пришел в движение? Послушайте, что Бог мне сказал, некоторые шаги, что мы сделаем. Дай Бог, чтобы мы собрали деньги достаточно. Мы это начнем печатать каждый месяц 4 миллиона. Каждый месяц. Ты ходишь в метро, все читал газету. Слово веры. А какую газету ты читаешь? Слово веры. В автобусе? Слово веры. А на работе? Слово веры. Вот это движение. Это еще ничто. Я хочу делать такую программу, чтобы метро, вот такая газета маленькая, но и поместить в газету, в метро, в каждом вагоне. Дай Бог деньги. Тише. Я скажу до конца. Не такая газета, но я там напишу, потому что разные люди ходят к нам в церковь. Допустим, Катя Бужинская.
Звезда из рада. Победительница славянского базара. И вопрос будет один. Почему я хожу в церковь Слова Веры? Мы просто зададим. Почему вы ходите в церковь Слова Веры? Ее фотография будет. И она скажет, почему она ходит. Следующая фотография. Василий Васильевич Анопенко, допустим, или Владимир Шушкевич, народный депутат Украины. Почему вы ходите в церковь Слова Веры? Вот почему я хожу в церковь Слова Веры. Следующее будет чемпион Европы по боксу. Или по чемпион Украины по СНГ по какому-то спорту. Потому что у нас есть разные люди, которые ходят. Они говорят, вот я чемпион, я хожу в церковь. Почему я хожу в церковь? Еще следующее будет какой-то крупный бизнесмен. Почему я хожу в церковь Слова Веры? Еще военнослужащий, полковник, погона. Почему я хожу в церковь Слова Веры? И в каждом вагоне. Я боюсь вам сказать все, что Бог мне показал. Закинуть сеть. Но я расскажу этим, которые хотят помогать нам финансово в этом направлении. Вы не представляете. Весь город приходит в движение во время пробуждения. Весь город. Весь город. Весь город приходит в движение. Весь город приходит в движение. Весь город приходит в движение. Ты включаешь радио, ты слушаешь там церковь. Ты включаешь телевизор, ты слушаешь оттуда. И весь город на самом деле приходит в движение. Бог поможет нам. Мы это сделаем. Разве это не красиво жить в такое время? Нету лучшего времени, которое нужно жить. Можно жить, чем жить с такой церковной жизнью. Нету лучшего времени, нету лучшей эпохи, чем сейчас время, в котором мы живем. Вы будете рады, что вы отныне, вы будете гордиться, что вы украинец. Потому что Бог начнет, когда царь грядет. Знаете, раньше люди уезжали отсюда, куда-то, в Южную Америку, Европу, Америку и так далее. Когда пробуждение, если пробуждение сюда придет, тебе не захочется никуда ехать. Братья, царь грядет. Я говорю, царь грядет. Я говорю, царь грядет. Я говорю, царь грядет! Я говорю, царь грядет! Царь грядет. Я гарантирую вам, если мы сделаем свою часть, это будет грандиозно. И последний, такой жажда будет у людей, у неверующих людей. Такая жажда будет у них. Познать Бога, что они начнут задавать вопросы. 11 стих. Народ же говорил, они говорят, кто это? 10 стих. Кто это? Люди начнут спрашивать, кто это? Иисус, кто это за Иисус? Церковь, какую церковь вы ходите? Что за церковь? Что за церковь? Пожалуйста, победите нас. И 11 стих они скажут, народ же говорил это. Это Иисус. Пророк из Назарета Галилейского. Во время пробуждения поднимается всеобщий интерес народа к личности Иисуса. Люди перестают замечать, что Sunday там проповедник. Люди хотят видеть Иисуса там. Люди перестают замечать, что какая-то церковь. Люди хотят видеть Иисуса. Все люди хотят знать, кто такой Иисус. Где Иисус? Что он делает? Его чудо, его знамение. Все приходит в движение. Боже мой. Боже мой, кто это? Это Иисус, пророк из Назарета. Это Иисус, пророк из Назарета. Это Иисус, пророк из Назарета. Это Иисус, пророк из Назарета.
Это Иисус! Пророк из Назарета! Это Иисус! Это будет Иисус и только Иисус тот день. Будет Иисус и только Иисус.